Так, это у нас барсучий жир с медом. Барсучий жир вкусный, полезный. Если долго не проходит кашель, вот сразу несколько упаковочек заказала. Получается, им можно и натираться, то есть его можно использовать и для натирания, да, вот когда кашель. Но я бы советовала для натирания все-таки брать у нас кремушек с барсучьим жиром. Кстати, сегодня он в акции в товаре дня, он такой малышный, его хватает надолго, он хорошо согревает таким прогревающим эффектом, но все-таки вот он такой вкусный, и это средство я бы рекомендовала все-таки только внутрь, потому что мне, как я всегда говорю, им жалко натираться, он вкусный.